вас убедиться, что ваши ремни безопасности пристегнуты, спинка кресла в вертикальном положении, столик закрыт. Благодарю за внимание. Ladies and gentlemen, we are ready for landing. Please ensure that your seatbelts are fastened, seatbelts are in upright position, tray tables, doors, and you. Уважаемые пассажиры, добро пожаловать. Температура воздуха в городе плюс 26 градусов. Местное время 21 час 50 минут. Оставайтесь, пожалуйста, на своих местах до полной остановки самолета и приглашения к выходу. Мы благодарим за полет с авиакомпанией и аэропассажиров, следовавших до Омска. Желаем вам всего хорошего и надеемся видеть вас вновь на рейсах нашей авиакомпании.